Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком ты слезу утираешь. Смерть не страшна, с ней не раз мы встречались в пути. Вот и сейчас надо мною она кружится. Ты меня ждешь и у детской кроватки не спишь, и поэтому знаю, со мной ничего не случится. Синенький скромный платочек падал с опущенных плеч. Ты говорила, что не забудешь ласковых радостных встреч. Порой ночной мы распрощались с тобой. Нет больше ночи, где ж ты, платочек, милый, желанный, родной? Здравствуйте, дорогие наши телезрители. Мы начали очередную программу по письмам. Ваша любимица Наталья Ренева исполнила небольшое попурри на темы военных песен, посвященные тому славному, трудному, но великому военному времени. Мы продолжаем готовиться к 70-летию Великой Победы. Каждую передачу по письмам мы будем начинать вот с таких песен. Кстати, Наталья Ренева будет участвовать в праздничных концертах клуба «Гармонь» в Конгресс-холле Гипромеза. 3 мая будут грандиозные концерты, и в том числе она будет участвовать, поэтому вы там себе запишите и не пропустите эти концерты. Писем, как всегда, много. Письма очень хорошие, просто вот, знаете, до слез иногда вы трогаете своей добротой. Вот Толстихина Галина Васильевна из Красноярского края, она особо выделяет передачу, нашу такую историческую передачу, которую мы делали к 10-летию «Искра камина» с участием Леонида Ивановича Савченко. Столько она о нем пишет, столько у нее своих воспоминаний в связи с этим. В общем, очень благодарит его. Я думаю, Леонид Иванович нас смотрит. Я только хочу сказать, что надеюсь, что нам вот в победные дни дадут дополнительный эфир, и мы обязательно вот эту передачу с Леонидом Савченко и Аллой Сметанниковой обязательно повторим. Вот очень доброе письмо Куцырь Нина Сергеевна из Озерска написала. Она тут про всех хорошие слова пишет. Вот анализ наших передач очень добрый сделала Александрова Зинаида Никитична из города Кызыла, это республика Тыва. Огромное вам спасибо. Из Миаса очень теплое письмо написала Ермакова Раиса Борисовна. А вот на письме очень большом я хочу остановиться поподробнее. Тут даже несколько писем. Это Юрий Михайлович Гукин из Казахстана. Тут столько всего написал. И он переживает вот за что. Он сочиняет песни. Он их написал там десятки. И вот жалуется, что в Казахстане они никому не нужны. Вот куда, говорит, не обращусь, все, ничего не надо. Вот вроде как одна надежда на программу «Искры камина». Ну, боюсь, что мы тоже тут не очень сможем помочь. Дело в том, что
вот с песенным творчеством сегодня очень интересно. Вот вроде все можно, а вот как это все продвинуть? И я вам, Юрий Михайлович, хочу сказать, что в Казахстане, что в России, что в любой другой стране ближнего или дальнего зарубежья, судьба песни в руках автора. Либо вы сами каким-то образом исполняете, продвигаете все, что вы сочинили, либо ждать удачи очень сложно. Конечно, когда сам автор исполняет, тут все попроще происходит. Когда не исполняет, не является исполнителем, тут посложнее. Вот я хочу привести в качестве примера, заодно вашу заявку исполнить, потому что вы частенько просите, чтобы в нашей программе играла и пела Митрофановна. Вот одна из знаковых песен Митрофановна «Деревенская танго». В свое время Виталий Селенских, поэт, написал эти удивительные стихи. Отдал их своему другу-соратнику Геннадию Зыкову, руководителю Митрофановны. Геннадий Иванович написал фантастическую песню. Но он не стал там куда-то обращаться, допустим, там, ко мне, мы с ним знакомы лет 30 уже. Он сам сделал аранжировку, выучил эту песню с ансамблем Митрофановна, опробовал ее на концертах, потом в профессиональной студии записал, и к нам в «Искры камина» эта песня уже пришла в готовом в таком варианте. И дальше уже мы ее стали продвигать. А так вот, какие-то чужие песни каким-то образом продвигать, это очень трудная и неблагодарная вещь. Я могу привести один пример с очень популярной модной песней у нас «Одинокая ветка сирени». Я впервые ее услышал в конце 90-х в Усть-Катаве. Там у нас был праздник, после праздника небольшое застолье, и вдруг усть-катавские народные таланты запели эту песню. Я ее никогда не слышал. Она зацепила, и я говорю: друзья, а почему вы эту песню не поете в концертах? А они мне говорят: да это у нас застольная песня, мы вот ее за столом поем. После этого 3 года я пытался пристроить эту песню, пока я не уговорил Сергея Юровских, руководителя ансамбля «Ветка сирени», ну это он сейчас так называется, а раньше по-другому. И вот только таким вот образом зазвучала эта песня. Но знаете, если так по 3 года какую-то одну песню продвигать, никакой жизни не хватит, чтобы Юрий Михайлович ваши песни куда-то пристроить. Поэтому сами пойте, играйте, аранжируйте. Если не получается, нанимайте. Сейчас все это возможно. Ну, а что получилось у Зыкова с Селенских и ансамбля Митрофановна, я думаю, вы сейчас с удовольствием еще раз послушайте. Вот и снова замешано тесто, и пригнали табун пастухи. От реки, там, где рыбное место, расползается запах ухи. На ночь глядя притихли собаки, лишь амуры, спустившись с небес, нарядившись в вечерние фраки, женихам провожают невест. Деревенская танго, луна как лукошка, в ладони ладошка горит, как свеча, просто сон. Деревенская танго, играет гармошка, и грустно немножко, 2 сердца стучат в унисон. Старый конь у родного забора в ритме танго жует свой овес. От гармошкиного перебора, испугавшись, разлаялся пес. Где-то в стойле вздохнула корова: завтра будут гармошку судить. На часах 1:30, но не хочет никто уходить. Деревенская танго, луна как лукошка, в ладони ладошка горит, как свеча, просто сон. Деревенская танго, играет гармошка, и грустно немножко, 2 сердца стучат в унисон.
Петухами исчезли амуры, женихи проводили невест, раскудахтались яйцами куры, загорел на часовенке крест. На деревне забрякали ведра, зазвенело струей молоко. Возле печек крестьянские бедра, деревенская пляшут танго. Деревенское танго, луна как лукошка, в ладони ладошка горит, как свеча, просто сон. Деревенское танго, играет гармошка, и грустно немножко два сердца стучат в унисон. В каждой передаче по письмам мы определяем лучшее письмо, и на этот раз мы решили, вот Юрий Михайлович Гугин, вас за ваше такое неравнодушие, активную творческую позицию наградить вас диском, нашим вот последним диском «Звездные песни клуба «Гармонь-3». Я думаю, вы внимательно посмотрите. Тут больше 30 песен, 2 часа видео. Я только хочу сказать, что вот все песни, которые здесь записаны нашими активистами клуба «Гармонь», вот они сами все это выучили, нашли, записали и исполнили. Никому они не обращались. И так действуют все. Вот мы вам этот диск пришлем, а вот я держу в руках еще один. Его никто не видел, диск. Это новый диск. «Какая песня без баяна» Эдуарда Обухова. Он появился только вчера. И вот, опять же, в качестве примера. Эдуард Обухов сам нашел себе песни для этого диска. Все их выучил. Нашел аранжировки. Где-то, может, сам делал. Я не знаю, где-то уже брал готовые. В Катав-Ивановске нет профессиональной студии, но в Катав-Ивановском районе живет Виктор Холин. И друг Эдуарда Обухова. И в своей студии Виктор Холин записал вот этот потрясающий диск. Потрясающий. Я его вчера слушал, чуть не плакал от умиления, потому что просто здорово. Вот таким образом происходит создание какого-то творческого продукта. Я хочу напомнить всем любителям народной музыки, что 12 апреля Эдуард Обухов будет проводить свой бенефис в Конгресс-холле Гипромеза. И там будет презентация этого диска. Поэтому, дорогие поклонники творчества Эдуарда Обухова, «Играй гармонии», быстренько сегодня в городские зрелищные кассы быстро успеть запастись билетами. И там вы увидите все диски. Кстати, если вам билетов не хватит на Обухова, то у нас уже готова программа на праздничные концерты на День Победы, на 70-летие. 3 мая будет там же. Будут потрясающие праздничные концерты с участием Натальи Реневой, Ветки Сирени, Бедовых ребят, Забавы и других народных талантов нашего клуба «Гармонь». И там вы все, когда придете на концерт, увидите все наши диски. Вы вот опять просите, письма пишете. Но лучше всего нам звонить по телефону клуба «Гармонь» в Челябинске 278 95 15. И по телефону проще всего определить, какие вам нужны диски. Я вам все расскажу. Особенно это касается тех любителей народной музыки, кто живет за пределами Челябинской и Челябинской области. А теперь, чтобы вы все-таки не забывали, кто такой Эдуард Обухов, как он прекрасно поет и играет на гармонии, мы сейчас вам покажем песню очень хорошую, «Гармошечка» из предыдущего диска Эдуарда Обухова. Смотрим. Нам стружок гармошечка на свете всех милее, тихая и главная мелодия польет. Выгляни, моя подруженька, в окошечко скорее и послушай, как моя гармошечка поет. Ух ты, ах ты, ох ты, гармонь поет. Ух ты, ах ты, ох ты, как поет. Ни сама гармонь не играет, ни сама выводит трели, то играют пальчики ученые твои. Не сама ты завлекаешь у высокой тонкой ели, только завлекай глазки черные твои. Ух ты, ах ты, ох ты, гармонь поет.
одиночку, не давала миленькой уснуть на часов. Что же сделать случилось в зеленом садочке, только не могу забыть твой дивный голосок. Ух ты, ах ты, ох ты, гармонь поет. Ух ты, ах ты, ох ты, как поет. Гармониста любить, надо чисто ходить, надо пудриться, румянца и брови наводить. Хоп, хоп, хоп. Полюбил гармонист, наругала тебя мать, не ругай ее, мамаша, ох, веселый будет зять. Хоп, хоп. И последняя традиционная страница, поздравительная. Поздравлений много, поэтому внимательно слушайте, кого поздравляют. Только я читаю, кого поздравляют. Черепанова Владимира Ивановича, руководителя казачьего хора Красногорска, поздравляет с 70-летием. Кашбакову Галину Илларионовну из Кослей с 66-летием. Морозову Марию Ивановну из Кыштыма с 87-летием. Дочь Кильяровой Зинаиды Ивановны, Галина из Еткуля, просит просто исполнить для мамы хорошую песню. Воронину Галину Михайловну из Челябинска поздравляет с 66-летием. Глазырина Юрия Петровича из Усть-Катава с 75-летием. Пахомова Леонида Ивановича из Октябрьского района с 69-летием. Синякович Александру Ивановну из села Попова с 75-летием. Дети, внуки и правнуки поздравляют с днем рождения Воробьевых Валентину Егоровну и Анатолия Дмитриевича, это Увельский район. Дракову Дамиру Курбановну из Челябинска с днем рождения. С днем рождения поздравляет Васильеву Ольгу Григорьевну из Фершампинуаза. Темченко Любовь Григорьевну из села Московка Октябрьского района с 70-летием поздравляют родственники и просят, чтобы Виктор и Светлана Холина исполнили песню «Крушина». Вот я за это зацепился, потому что вы Холиных просите, но опять все одно и то же. Галину, милую маму, окаянный, некогда жить. А вот «Крушина» – замечательная песня Александра Заволокина. Я думаю, вы с удовольствием ее сейчас послушаете. Смотрим. Расцвела над берегом крушина, до чего же буйно расцвела. Что же мне так сердце сокрушило, надломило два моих крыла. Зачем я так рано спешила влюбиться в вечерней тиши? Крушина, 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 ронять лепестки не спеши. Крушина, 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 ронять лепестки не спеши. Может, я сама закрыла двери, не дождавшись солнечного дня. Ох, как трудно, милый мой, поверить в то, что ты сосватал мне меня. Зачем я так рано спешила влюбиться в вечерней тиши? Крушина, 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 ронять лепестки не спеши. Крушина, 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 ронять лепестки не спеши. Догорают медленно закаты, у крушины веточки в снегу. Все хожу я берегом покатым, а взлететь без крыльев не могу. Зачем я так рано спешила
Продолжаем поздравлять дальше. Андрей Азаренко из Забайкальского края с 48-летием поздравляет мама. Гофман Александра Антоновича из поселка Бреды с 45-летием. Еще одного брединца, Суняева Евгения Васильевича, поздравляет с 80-летием. Безнутрову Нину Петровну из Челябинска с 80-летием, Волкову Галину из Варнинского района с 50-летием, Карпенко Александра Александровича из Павлодара с 55-летием, Саханского Михаила Васильевича из Октябрьского района с 68-летием. И последнее поздравление, оно такое интересное. Мы всей семьей смотрим вашу передачу «Искры камина». Вот только почему-то вы не очень охотно включаете песню «Люба тонкая лоза». Мы хотели бы, чтобы вы включили в передачу для нашей именинницы Дворницыной Людмилы Ивановны именно эту песню. Эта песня нам всем очень нравится. Людмиле Ивановне исполняется 79 лет. Она большая поклонница вашей передачи. Ну, вот вам как понравится что-то, вы считаете, что это должно... Вот обязательно быть в каждой передаче. Мы ее ставили уже не раз. Действительно, Андрей Пядышев ее великолепно поет. Ну, в прошлый раз, да, не было, действительно. Ну, а на этот раз давайте мы ее послушаем в заключении. Также всех поздравляем и ждем от вас новых писем. Нам нравится с вами общаться. Если вы по каким-то причинам не посмотрели очередную передачу, заходите на сайт телеканала OTV1obl.ru и смотрите «Искры камина» там хоть с утра до вечера. А вообще передача выходит в эфир на телеканале ОТВ в утреннем эфире по пятницам и субботам. Смотрите, и будет вам песенное счастье. И до новых встреч. Каждый вечер в новый клуб ходит с нами модница. Ну а кто из нас ей люб, даже не обмолвится. Люба, тонкая лоза, парни поселковые, влюблены в ее глаза, светло-васильковые. Люба, русая коса, парни поселковые, влюблены в ее глаза, светло-васильковые. А вчера пришла беда, белою порошею, не успел я ей сказать все слова хорошие. Люба, тонкая лоза, парни поселковые, влюблены в ее глаза, светло-васильковые. Люба, русая коса, парни поселковые, глаза светло-васильковые. Я один лишь приобрел кольца обручальные, и летал я как орел, а теперь печальный я. Молодого паренька встретила голубушка, полюбила казака. Наша Люба-Любушка. Парни поселковые, влюблены в ее глаза, светло-васильковые. Люба, русая коса, парни поселковые, влюблены в ее глаза, светло-васильковые.